Всем привет! Автомобиль Kia Ceed JD, 2013 год, 54 тысячи пробег. У нас появился дефект при переезде не на высокой скорости мелких неровностей. Машина скрипит в буквальном смысле слова. Причиной всему этому является предельный износ втулок поперечного заднего стабилизатора. Как все это происходит, я сейчас вам покажу в этом видео. Спускаемся немножко. Вот наша втулочка резиновая стабилизатора. Оп. Можно. Пойду качать машину. Вот такой вот неприятный звук. Ну, пока втулки придут, наверное, солидолом их намажу временно. Но в то же время этот поганый звук заставляет прохожих оглядываться на машину.